Так, здравствуйте все. У меня сегодня опрессовка системы. Подрывной клапан вот этот вот на 6 бар рассчитан. Я уже сейчас попробовал. Пойду качать. Так, все краны открыты, кроме перепускного. То есть пойдет вода через бойлер и на горячую воду. То есть в стойках закрыто. Так. Это у нас получается отсюда должна сбросить воду. Все потребители открыты, стойки все закрыты. Так, и начинаем манипуляции. Так, сейчас вот показывает как раз 4 где-то. Вот. Процесс не быстрый. Я сейчас только что сбрасывала на меня. Здесь показывает 4. Посмотрим, что там у нас. Так. Ну тут также, в принципе. Продолжаем качать. Сюда бы сейчас какую-нибудь музыку вставить бы. Было бы, да. Так, 5, по-моему, есть. Проверяем. Ой-ой-ой. Ну да, почти. Вот она. Чуть-чуть осталось. Еще 1 бар накачаем. О, звук поменялся. Ну-ка, пойдем посмотрим, до скольки она. Ну да, чуть-чуть осталось. Ой-ой-ой. Это уже 2-й раз. 1-й раз я качал сейчас. Подрывник сработал. Сбросило.
Сейчас вроде здесь. О, капает, капает. Слышу, слышу. Вот он начинает. Он уже шестерка. Должен сейчас бросить. Слышно? Вот он и сбросил. До 6. Все, работает система. Надо было подержать. Я сейчас еще докачаю, подержу маленько. Ну это уже второй раз. Сфотографировать надо же. Ладно, что, вот такая система. В общем, это работает до 6. Держит все. То есть так бы я бы ее замучился бы качать. Все сухо и комфортно. Так что все, да, я сейчас забегаю уже вперед. Кто-то говорит мартышкин труд. Да, я не вижу, что это мартышкин труд. Это все сделал электрику. Он закинул, одного кабеля не хватило на зеркало. Ну это бог с ним. Так, все. Мне остается здесь уже по большинству заделать штробы и плитка. Так что так, ребят. Все. Всем пока. Ну а я пошел.